Давыдов Николай Александрович, разведзвод 43-й батальона. Это я. Ну, а ламбада, можете посмотреть, видите как. Это я Ламбада. Я был мирным человеком, например. А я пошел только за детей, за близких своих, за город свой, за Украину. даже же самое пошел воевать и все. Конечно, поменялось. Вот, например, сейчас он, взрывы идут, обстрелы или что-нибудь у Меня оно ну, уже давно не пугают абсолютно. Мне как-то привычка просто уже. И все. Ну просто кому хочется воевать. Никому не хочется. Так что надо что-то решать. Просто ребята уже психуют. Ну а что Значит, решать? Что решать? Ну, в нас одно, або наступлення, або якісь. Правительство зараз на даний момент взагалі абсолютно бездія. Бездія, вони стоять, стоять на одному місці і взагалі нічого не думають. Вони так, можуть тільки ті ті розказувати, що росіяни груз той, завезли, груз той завезли, груз цей вивезли. І все, вони стоять, нічого не роблять і не дають, не дають нашим солдатам щось робити нормально. Піти в наступлення, хоча солдати от, людина стоїть, яка вона готова. готова идти вперед и защищать Украину. любого, любого парня, он спроси, понимаешь, из-за чего, они все готовы идти в наступление. И наоборот, психуют из-за того, что нам не дают работы этой. Это работа надо нам. Мы не даром сюда пришли, чтобы здесь стоять. В Грузы Днепропетровску очень большой привет. И пускай ждут нас победой. У нас есть девиз в развезвода нашего. У нас спрашивают так. Дадим пизды. По-любому. Ответ. Все.